Поставьте лайк и подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. Вы выбрали Украину, что-то хотите узнать, что-то обсудить? Ну, мне интересно, как у вас там. Ой, в городе Сумы. Слушайте, последние 7 дней ситуация уже намного лучше, чем та ситуация, которая у нас происходила за последние 2 года. То есть, ну, изменилась ситуация. В лучшую или в худшую сторону? В лучшую сторону. А в ну, что в Курской области российские войска по чуть-чуть отходят. Вот, вследствие чего делается э, вот эта демилитаризация, да, санитарная зона. И очень большое количество разного вооружения не, не достает до нашего города и, в принципе, до маленьких населенных пунктов. За последние вот полгода я знаю самый большущий прилет. Это, это был среди белого дня, то ли понедельник, то ли вторник шахеды залетели прям по центральной части города попали. Там были погибли. Вот это среди белого дня самое печальное, что было. Ну, это когда было? Это было, слушайте, на начале весны, если не ошибаюсь. Да, на начале весны. Ну, это печально. Соглашусь с вами. Ну, в принципе, вот сейчас и делается вот эта санитарная зона, чтобы вот это не происходило в будущем. Вы думаете, эта санитарная зона останется там? Ну, слушайте, понятное дело, что какое-то время, когда закончится война или будет подготавливаться к переговорам обе стороны, что войска будут отходить. Вот, это понятное дело. Это же не будет навсегда. Всегда никто не будет воевать. Но санитарная зона будет находиться но, но, но. до момента, пока Украина, украинская власть, украинская армия, то есть правительство вот, не поймет, что уже украинцам ничего не угрожает, война закончена, то есть можно выводить войска. Тем более, что э, вашим жителям в Курской области сегодня запустили автобус, они могут эвакуироваться как в Украину, так и через Украину обратно в Россию, в Белгородскую область. С вашими властями уже даже договорились, что есть у нас эвакуация. Mm -hmm. вот. Э, причем час назад, если не ошибаюсь, была информация о том, что уже разрешили приезжать туда международным организациям в город Суджа и другие населенные пункты, то есть Красный Хрест и так далее. Но ну, ну, и вы прям надеетесь, что ВСУ останется в Белгородской области Это до конца область. этого конгресса. Курская область, Белгородская а, область. На Курской области, извините. На Курской ну, слушайте, я не знаю, как будет в Белгородской области. Там р российская разведка говорит, что Украина тоже хочет туда зайти. И в Брянскую говорят, хотят зайти. Это я не знаю. Но в Курской области, слушайте, ну, Украина сумела освободить за вот этих 7 дней территорию, которая в дважды больше, чем та, которую Российская Федерация захватила в Украине за 8 месяцев. Причем, что Украина... А вы не, думаете, вы, вы не, вы не задумывались, почему? Причем, что, вот я же вам хочу ответить, причем, что Украина прошла первую и вторую оборонительные линии, вот, понабирала большущее количество срочников, вот, и идет дальше, идет по той территории, которая, которая не защищена так, как защищен Донбасс, где Российская Федерация там ежедневно может продвинуться там на 20-30 метров, вот. То есть нужно прекрасно понимать, куда может зайти Украина. Вот. И нужно понимать, ну, что российская армия ну, бросила ребят, срочников в окопы. А спецназ Ахмат, Чай, по сегодняшний день снимает тиктоки, что они находятся в городе Суджа. А наши журналисты уже сегодня приезжали, в этом городе репортаж сняли. То есть в центральной части города нету никаких звуков войны, что кто-то стреляет и так далее. Спокойно журналисты приехали, сняли российский флаг, засняли, сделали репортаж. А за час до этого ваш командир Ахмад Чая заявил о том, что город Суджа под контролем. Ваши военкоры его полностью. В телеграм-каналах там по 700-800 по тысяч подписчиков начали говорить ему, ну, докажи, что Ахмад Чай, ну ладно, Ахмад, в городе. Пойди, сними украинский флаг и повесь обратно российский. И знаете, что он сделал? Он опубликовал у себя видео файковые. Взял видео наших военнослужащих. И оно длится 20 секунд. Он его обрезал до 12 секунд. И на 12 секунде при, при прилет дрона. Что я якобы, ребят, убил. Это нужно так оп... показать тебе видео? Оригинал и вот этот файк. Хочешь, я Ну, ты думаешь, я поеду? Вот. А, а я зайду на этот, на страницу вашего командира Ахмата, официальная его страница. И сейчас скажу, как зовут. Возможно, ты слышал. Командир Ахмат Ала. Алла... Неважно, неважно. Знаешь такого? Не, первый раз слышу. Первый раз слышишь. Это командир Ахмата на Курском направлении. И вот что он публикует сегодня. Сейчас, подожди. Пятерочку. В пятерочку заехал. Это наш военнослужащий. Украинцы заехал он в пятерочку. В пятерочку заехал. Скажу вам, выбор не очень. Выбор не очень. А тебе лучше. Полное <пятеречко> видео. <Дорогие пятеречко> видео. Дорогие украинцы, заехал он в пятерочку. В пятерочку заехал. Скажу вам, выбор не очень выборный очень, а тебе лучше. Слава Украине! Пятерочку не, скоро тебе будет. И вот это ваш командир, ваш Ахмат Чая. И выставляет файки. И до сих пор рассказывает историю о том, как вы защищаете город, в котором уже и волонтеры наши побывали, и блогеры побывали уже за сегодняшний день, и репортаж сняли государственные СМИ. Зайди к нему на телеграм-канал, там 200 тысяч подписчиков, вот, и посмотришь это видео с его канала, У -у -у. а не с моих рук, потому что ты можешь считать, что это фейк. Откуда будете? Россия, Краснодар. Понятненько. Я из города Сумы, Украина. А, -а, а О чем общаетесь? Да ничего, так, так просто, просто узнать хотел. А -а -а -а. Все в новости, молодежь там больше знает. Телевизору верить сильно нельзя. Ну. А что хотите узнать? Ну вообще, обо всем. Ну давайте вопросы пообщаемся. Ну, ну там, наверное, на... на... Что-то такое на Курск напали, что-то там бывает такое, нет? Не, ну на Курск не напали, а какая-то операция в Курской самой области происходит, да. Освобождение идет из на украинских земель. А -а -а. Освобождение украинских земель. Угу. А когда Курск был украинской землей, в каком году не припомнили? 1918-1918 21 А, ну короче, ну, короче это, это уже забыть как про паньковые штаны, Ну, сто лет прошло, вы попользовались землей. Нужно ее возвращать. Ну... Не, ну если смогут базара, нет. Если, если здоровья, здоровья хватит, хватит, я не против. против. Лично я не против. Ну слушайте, смотрите, российская армия наступает на Донбассе, очень сильно наступает, то есть турмы очень большущие. Украинским войскам приходится по чуть-чуть, по чуть-чуть отходить. То есть в российской федерации есть там э, продвижение, да, ну хоть оно и небольшое, но оно все-таки какое-то там есть. Но вот Украина за вот эту неделю э, освободила территорию, которая в дважды больше, чем та территория, которую Россия сумела за э, за вот этих 8 месяцев. Вот. И как мы увидели, что Российская Федерация не то что не может защищить, защитить своих граждан да, на границе, на территории, которая находится возле государства, против которого Россия воюет. Но она послала на своих срочников, где неподготовлены позиции. То есть свыше тысячи человек, это парни 20-21 год. Не, ну, Но я тут я с тобой не соглашусь, так как я еще в Советском Союзе, Союзе я знаю, что и границы и всю жизнь, жизнь это самое обороняли срочники, так что тут не надо нас. Профессиональной армии на границе никогда не было и не будет. А то, что вы там это, ну, пацану под... понятно, что там погранзастава, 50 человек, а вас там тысяч семь навалилось. Ну, конечно, пацаны не устоят, отойдут. Ну. Я думаю, подкрепление. Вообще-то, это было по сельским временам. Оно находилось где-то на расстоянии 150 километров 200 километров. Основные силы стояли от границы. Но они подойдут разберутся. Что, что там, то, что, что будет, то будет. Понял. Отвечу. Это на подходе. На подходе. Я на понял. Подходе. Я вам сейчас тоже отвечу. Парирую. Смотрите. Во-первых, по поводу вот границы. Я понимаю, что вот эти срочники сейчас там, например, находятся на границе с Казахстаном, да? Там Россия не воюет против Казахстана. Но бросать срочников в окопы возле границ государства, против которого вы воюете, это как минимум глупо. Во-вторых, Ваше Министерство обороны заявило, что в первый день наступало 300 человек, атака отбита была. Но это, ну, это было в вот, Это прямое доказательство, что ваша власть вам соврала. Потому что на следующий день ваш же президент уже заявил, что тысяча было. Но это также было в... Потому что разные ресурсы подтверждают тот факт, что их было больше. Но и здесь не проблема. В Российской Федерации там разные спецподразделения стоят, разведка. Они контролируют все время границу и э, тыл Украины. Беспилотники ежедневно залетают, контролируют. То есть Российская Федерация знала о том, что где-то там находится... Войска. 8 тысяч человек это очень большущее количество как техники, так и пехоты. И не заметить их беспилотником невозможно. Вот вследствие чего, но ну, не нужно утверждать, что срочники там должны были стоять. И Российская Федерация очень прекрасно понимала, что сейчас что-то будет. И ваша, это, ваша спецура, ваш Ахмат Чай, вот, Убежал, бросив в парней. То есть ваша спецура, как говорится, своих не бросаем, но бросила. И сам командир вот этого Ахмадчая, э, ну я я не знаю, слышали вы или нет, э, я могу вам включить видео, где он говорит, ну э, они, украинцы просто прошли, а мы их не заметили. Опять же такие срочников бросают. И бросают подразделения. Да, да, да. Срочники по сегодняшний день в Телу уже в 20 километрах от границы с Украиной попадают в... Также там есть и какие-то элитные подразделения, но они аж так сильно не вступают в бой, они в засаде сидят. Но Украина продолжает продвигаться. А там вот на Донбассе, где все укреплено очень сильно, вы турмы бросаете. То есть... Россия сейчас в таком состоянии, что если она где-то что-то перебросит с тех направлений, где вы наступаете, вот туда, где Украина наступает, у вас будут очень большущие, потому что в это время можно открыть еще одну линию фронта, где будут опять срочники сидеть. Россия не может защитить своих граждан, как мы это увидели. Кэ защитить не переживай, у нас. Кстати, вот это как объявили, что на курс напали. Угу. В военкоматы, в военкоматы стали у... Не надо, надо срочников, срочников. Идут просто обычные те, те кто прошли. Афган, Чечню. Ну, и он, военкоматы, военкоматы и, запарились он, у меня. Говорят, и, пацаны, военком приходится, это там, на это сам капитан. говорит, да запарили, пруд и пруд, прут и прут. Mm, понял. Я отписывался. Там, там же надо определенные, определенные мне надо. А туда они все подряд едут. Ну, так Что, не переживай. Через неделю, через две оно ну, там все прояснится. Что, что ты колотишь? Они а колотись. А теперь посмотрим, как говорил ваш президент в декабре 2023 года, что ежедневно в российскую армию приходит по полторы тысячи добровольцев. То есть прошло уже 270 дней. Мы это число умножаем на 1500 человек, и это 405 тысяч человек армии. У вас регулярной армии 2 миллиона. Вопрос следующий. Если вы утверждаете, ваш президент, что ежедневно по полторы тысячи человек проходит, тогда я не могу понять, а где же вот эта армия, 2 или 3 миллиона, если она на Донбассе еле-еле продвигается, а в Курской области не знала о том, что кто-то идет и бросила туда срочников. Куда же ваша армия тогда пропала? 3 миллиона. Ну, то, что срочников туда кинули, у меня данных нету. А, а что ты говоришь, такая армия, ну на передовой ты сам, ты сам понимаешь, это одна треть только находится, остальная Я силовая, могу... о, это поддержка, это ремонтники, так что не надо эту нести. Так, ты подожди. служил вообще? Ты, ты служил? служил. Только вы не да. поняли, у И вас на служили. линии фронта, по заявлению Путина, на линии фронта миллион человек, как вы говорите, одна треть, это с теми не подразделениями. Которые могут подойти и помочь в тыловые войска. А где еще 2 миллиона? Почему они не сумели защитить жителей в Курской области? Жителей, которые третий год граничили с Украиной. С государством, против которого вы воюете. Это у вас, я не могу понять, у вас тупое руководство? Или это ну просто типа договорняк? А я сразу сказал, что найдут, найдут ли, ну, да то все, да. я понял. Да. Ну так без ну, а ну, чё, ну, а чё? Нет, ну, сразу. А че, а че? Я тебе сразу сказал, не найдут виновных не и на как а при товарище стали. Всё.